Вот и первые листья с небесных высот летят, а в полете кого-то спешат долюбить, как будто. И романтика пишет морю: у нас закат. Но когда ты мне пишешь, быстрее приходит утро. Холодны и корявы сегодня его пути. Ах, теплом надышаться, наверное, невозможно. И романтика пишет морю: у нас дожди, с голубыми глазами морей и прозрачной кожей. А по телу мурашки, пиши мне, чтоб их прибой нескончаемо длился и где-то в груди теплело. И романтика пишет морю: ты тут со мной, я тобой дышу, вот лишь бы не заболела. Истекают все сроки, и летний почти истек. Кто-то пишет кому-то, придумав уже ответы. И романтика пишет, но влажный морской песок никогда не хранит даже важные письма.